Мама купила, я ломаю. Главное уйти красиво. Я первый раз в своей жизни снимаю байк-чек, ты это понимаешь? Я даже не знаю, как мне быть. Здорово, ребята, меня зовут Костя Андреев, и это мой байк-чек. Свежий, малышки 2019 года. Итак, начнем с главного. Я поставил раму Алекса Хайма Sweet Tooth. Это моя любимая рама на сегодняшний день. Она идеально подходит для парка и для стрита. И это мой выбор на 2019 год, потому что моя рама задерживается и поедет только через 10 месяцев в России. К сожалению, ну да ладно. Это тоже малышка еще та. Руль Colony Sweet Tooth. Высота 8,8, ширина 29. Впервые в своей жизни я не стал его обрезать. Предыдущий руль прослужил мне верой и правдой почти 2 года. Поэтому решил оставить его, уверен, потому что он меня не подведет. В этот раз решил попробовать вилку Colony Guardian. Единственное, чем она отличается от Sweet Tooth, это выбегом. Здесь 30 мм, на Sweet Tooth 25. Мне кажется, так будет комфортнее для меня. Вилка и руль скрепляет топ-лоуд вынос Colony и также рулевая Colony. Комбо-седло Colony CC. Взял его вместо обычного кожаного дивана просто из-за веса. Решил сбросить лишние граммчики. Шатуны Colony 175. Решил вернуться к истокам и взять их подлиннее. До этого были 170. Разницы никакой, по-моему. Педальки чудесного цвета. Опять же Colony. Fantastic Plastic Pedal. На шатунах звездах Colony Merit на 28 зубьев. Пешки я использую одни и те же уже на протяжении нескольких лет. Я даже не знаю, что это за фирма, но они алюминиевые. Грипсики чудесного, замечательного розово-голубого цвета Colony. Я их ждал почти 7 месяцев, и наконец они у меня. Ну и самое интересное, это, наверное, колеса. Чтобы купить все компоненты, у меня ушел не 1 месяц. Втулки Profile Mini полностью на титане серебряного цвета. Титановые спицы, обода Alienation, которые мне пришлось искать и ждать доставки порядка 2 недель. Покрышки кевларовые Shadow Serpent голубого цвета. И камеры Maxxis Ultralight. Ну, чтобы вы понимали, покрышки я взял в Москве, камеры я взял в Таллине, втулки я взял в Америке, и спицы я купил в Канаде. И это все, чтобы собрать этот сет, мне ушло неприлично времени. Обода. Сзади стоит Alienation Felon, спереди Alienation Deviant. Велосипед в общей сложности весит 9,5 килограмм. Голубенькие алюминиевые ниппеля. Ну и в заключение это Colony Condor серебряного цвета. И вот в чем их преимущество, так это в том, что они никогда не вылетают. У меня ни разу не было, что велосипед упал и баранда отлетела в другую часть парка. Но при этом это они металлические и легкие. Мне кажется, это лучший велосипед, который у меня когда-либо был. Ну, по крайней мере, внешне он мне нравится больше всего. Если есть какие-то отдельные вопросы, давайте в комментарии. И в следующих влогах, которые уже будут больше лайфстайл, я расскажу, почему, к примеру, у меня стоят эти штаны, почему у меня именно такой ростовки рама или так далее, так далее. В общем, на все интересующие вопросы я уже отвечу в следующих видосах. А я думал, у меня получится. Настало время показать вам трюки.
Спасибо за просмотр. Ставьте лайк, расскажите своим друзьям, они обязательно должны посмотреть. Но это не точно. Увидимся в следующей серии. Пока.